Когда я вижу снежные горы, поднимающиеся вдали к облакам, сердце мое трепещет от нежданного счастья. В нем просыпаются какие-то угасшие, древние воспоминания, как если бы я уже созерцал когда-то эти видения и потом всегда тосковал по ним, как если бы начинали исполняться самые дивные и священные обетования. Я стою захваченный и потрясенный, и не знаю, можно ли верить этим призракам. Как легок, как смел этот взмах к небесам, как нежны, как призрачные очертания, как могущественные, скрытые за ними земные массы. Я вижу землю, восходящую к небу, я вижу небо, ее обнимающее. Я вижу, как земля теряется в небе, сливается с ним, может быть, сама становится небом. Не сон ли это? Или, может быть, это видение есть сущая реальность, а плотская жизнь повседневности всего-навсего тягостный сон? Откуда во мне эта блаженная тревога, это чувство приближающейся Родины? Как если бы издали светящееся великолепие, это обетованное будущее возникло из моего интимного прошлого, из моего довременного бытия. Или, может быть, душа моя настолько ветха днями, что я и в самом деле мог присутствовать в преобразовании миров. Или, может быть, эти далекие горы повествуют мне о том, чем я сам был, и что я есть, и чем я буду, и какое великолепие ожидает меня впереди. Нежные видения, пророческие образы, божьи сны. Но вид исчез, воздушные призраки скрылись в земном тумане и в небесных облаках, и только сердце шепчет мне о возможности невозможного. А потом горы принимают меня в свою среду и несут меня вверх, спокойно и благостно, позволяя мне попирать их ногою и карабкаться по их крутым обрывам. Их спокойствие передается мне, и я иду все выше и выше. Медленно взбираюсь я, торопиться нельзя и незачем. Много времени нужно, чтобы одолеть высоту, чтобы привыкнуть к ней, чтобы не закружилась голова от этого дремлющего горного мятежа, чтобы не пресеклось дыхание от этой стихийной молитвы. Вот я уже устал, но с усталостью я не могу и не хочу считаться. Таинственная сила зовет меня кверху. Во мне проснулось некое влечение, как если бы меня захватил мощный довременный подъем, которому нельзя противостоять, вверх, вверх, все выше, и только исчерпав последние силы, можно отпасть и отказаться от восхождения, но и тогда в душе осталось бы чувство, будто я постыдно изнемог в великом деле. Нет, это невозможно. Надо идти и дойти, чтобы пережить смысл и судьбу древнего восстания, чтобы научиться мятежной молитве гор. И вот, наконец, подъем закончен. Я наверху, в суровом уединении гор. Все исчезло, аромат цветов и гигантские сосны, стада и хижины. В строгом спокойствии смотрит на меня древний хаос. Величаво молчат серо-желтые голые утесы. В тяжелых сновидениях лежат обрывающиеся ледники, засыпанные сверху черной каменной пылью. И повсюду захватывающая душу потрясающая тишина, от которой слышны удары собственного сердца и в ушах начинает звенеть. Да, все, что есть в мире великого, живет в молчании и говорит тишиною. Если закрыл глаза, то кажется, что вокруг законченная пустота, полное отсутствие бытия. А если открыть их, то дивишься совершенному беззвучию этого обилия, этих каменных масс, этих грозных глыб. Горы не любят шума, они как бы ушли в себя, в свою сокровенную жизнь и таят про себя свои издревле зреющие помыслы. И только обвалы и лавины, не выдержав этого молчаливого величия, с грохотом и прахом свергаются вниз, да потоки вод скатываются в долину, выдают своим кипением и журчанием тайные замыслы горных вершин. Но самые горы вещают только высочайшей тишиною, только своими незавершенно завершенными очертаниями, только таинственной сопринадлежностью своих линий и масс. Молчаливая красота, строгая благость, скромное величие и все вместе подобно вечным гимнам, царство беззвучных симфоний. Стоишь и слушаешь это беззвучие, и учишься блюсти в высоких сферах жизни целомудренную тишину.
Учишься блюсти свое достоинство, ни на что не притязая, и постигаешь, что истинное величие облекается в смирение. В борьбе за высоту, в восхождении к Богу не нужно шума. Надо, чтобы жизнь стала тихой молитвой, и тогда она вознесется хвалой и светлым благодарением. В далекие, предвечные времена воскорбила земля о своей судьбе и возроптала к Богу великим восстанием, и осталась в этом смятении, и застыла в своем мятеже. И мятеж ее был молитвою, а молитва ее была творческим хаосом. И вот этот хаос покорился Божьему Слову, и восстание превратилось в гимн благодарности. Вдохновенный подъем смирился под Божьим благословением, а вознесенные скалы сдружились с лучами небесного света. И горы почили в своей тишине, приемля некое богоподобие и раскрывая людям свой таинственный смысл в поучение и преображение.